Друзья, витаю. В общем, прошло время менять антифриз и тормозную жидкость. Пробег 63 тысячи. И автомобиль уже 4 года как в эксплуатации. Поэтому решила поменять эти две жидкости. В общем, вот такой вот антифриз. Я думал, будет оригинальный, но меня убедили в том, что это не хуже, чем оригинал. Меняла все в АИСе. Вот такая вот тормозная жидкость. Если кто-то вот менял себе уже охлаждающую жидкость, подскажите, вот кому-то меняли на такую, она желтого колеру. В общем, не знаю пока, как <хорошо>, хорошо это или плохо, поэтому прошу как бы у вас, напишите в комментариях, кому-то меняли или нет, или меняли на оригинал. В общем, сейчас покажу, сколько это все обошлось по цене меду работа и запчасти. В общем, вот, часть как бы наряд работы. Ну, все обошлось, в общем, вместе с работой и жидкостью обошлось в 2500, в 2, вернее, 2400 гривен. В общем, очиститель тормозной еще универсальный, вот, как видите, 176 гривен. Антифриз 200, ну, в общем, 300 гривен антифриз и тормозная жидкость 255 гривен. В общем, если брать оригинальные, то оригинальный литр стоит 1000 гривен. Поэтому, как бы, не знаю, как бы дороговато, конечно. Но меня убедили, что всем и меняют именно на вот этот антифриз. И как бы никто не жалуется, скажем так. Я вставлю видео, покажу, как выглядел старый антифриз. Конечно, он уже цвет свой потерял. Поэтому менять его надо было по-любому. В общем, пишите свои комментарии. Будет интересно узнать, на что меняли вы. В общем, жду от вас обратной связи. Всем гарного тыхого дня. До побачення.